ветер в голове, ветер в душе, ветер везде. И легок на подъем, вообще как ветер. Идет, не ощущая ног, словно плывет. А между девчатами он словно весной мурлыкающий кот. Сказать, что ветреный нельзя, толковый он, смышленый даже, несется из одного эфира в другой, порою голову сломя, но словно ветер переменчив и упрямый. Он ветром почему-то сам себя назвал, и неспроста. Видно, в душе он очень вольный, ясно одно: свободу любит, но быту, как все, застрял, хоть и шальной по нраву, и даже своенравный. Интересен, гибок, ловок и умен. Поговорить о все и вся он очень любит. И там, где интересно, сразу тут как тут. И в частности с девчатами охотно он поспорит. Понравился как человек, он не харизматичный, и с голосом таким, скажу я вам, ну прямо классный. Не замечала я черту эту в себе, но почему-то она мне кажется чуток опасной. Он ветром почему-то сам себя назвал, и неспроста. Видно, в душе он очень вольный, ясно одно: свободу любит, но быту, как все, застрял, хоть и шальной по нраву, и даже своенравный. Поймет ли, оценит, или лучше промолчать? Чего бы эти мысли он без сомнений чем-то зацепил. Мне захотелось об этом ветре сегодня ночью написать. Ну вот и все, быть может, по душам когда-нибудь поговорим или обсудим.